$4, это китайский, это не Бельгия, не Германия, не Франция. Всем добрый день! Мы закончили с покраской в этой квартире. Как вы видите, стены получились белые, как и планировали. Красили краской Капарол, 2 слоя. После того, когда покрасили второй слой, натянули натяжной потолок. Потолок белый, матовый, $4, это китайский, это не Бельгия, не Германия, не Франция. Он имеет запах, довольно слабый, но он ощутим. Часто его перед тем, как натягивать в квартирах, люди его раскладывают, чтобы он чуть-чуть выветрился. Но здесь еще будет время, чтобы поставить мебель, закончить остальные какие-то работы, поэтому запах, в принципе, уйдет. Сам потолок на вид не отличается от бельгийского, французского. Единственное, что да, у него все-таки присутствует запах, и у него толщина чуть тоньше. У меня в руках сейчас черный глянцевый. Часто берут глянцевый потолок, переворачивают, и получается такой как бы сатиновый. Есть такой вариант. Профиль на потолке использовали пластиковый, чтобы вписаться в бюджет. Алюминиевый гораздо дороже, но с ним легче работать, и срок эксплуатации у алюминиевого гораздо дольше, чем у этого пластикового. Ну, я думаю, что этот пластиковый лет 15 должен прослужить. Как говорит производитель, дает гарантию 20, но это покажет время. Сейчас сделаю обзор, что у нас получилось. На следующем этапе у нас будет установка розеток, батарей, унитаза, умывальника, и в принципе квартира у нас готова, чтобы передать ее заказчику. Сейчас начнем осмотр. Закончили укладку плитки на пол, затерли швы. Теперь занимаемся стенами. Шкурим стены наждачной бумагой, в углах специальными мочалками. Есть такие вот закругленными краями, есть прямоугольные. Они идут разной фракции, надо подбирать. Под покраску брать более мелкой фракции, это где-то 150, 180, 200. Под обои можно взять 100, 120. После того, когда стены зашкурены, обязательно убирается весь мусор с пола, пылесосится. Особенно надо обратить внимание на подрезетники, там не должно быть мусора. От того, насколько будет качественно сделана грунтовка, зависит дальнейшая покраска. После того, когда нанесли первый слой краски, ждем 1-2 дня, подшпаклевываем дефекты мелкие. Обязательно подшпаклевываются тем материалом, который был нанесен в последний слой шпаклевки. Вот мы стены закатали первым слоем, подшпаклевали. Сейчас исправляем дефекты, которые видны. Зашкуриваем, опять пылесосится и наносится второй слой краски. Закончили мы с покраской в этой квартире. Натянули натяжной потолок матовый белый. Красили краской Капарол. На видео не будет видно качество покраски. Это не высококачественная отделка стен. Ну, дефектов не видно, углы выровнены. Никаких пятен, ничего не видно. Квартира получилась довольно светлая, белая. Многие называют ее больницей. Ну, дальше уже можно будет играть декором. Мебелью, шторами. Это уже будет заказчик делать сам. Установили светильники. Получилось в зале точечные 6 штук. По центру 1. На кухне в гипсокартоне 3 штуки. В прихожей 2 штуки. И в санузле установили 4 светильника и 1 вентилятор. Натяжной потолок матовый, белый. Такой потолок устанавливается, в принципе, за 1 день.